Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Хочу рассказать вам о задаче, которая была поставлена заказчиком нашей душевой кабины на этапе проектирования, прогнозирования, при составлении предварительного просчета и насколько она изменилась после замеров и на момент монтажа. Мы просчитывали душевую кабину, заказчик попросил просчитать еще дверь, сразу сказал, что это будет сухое помещение, то есть никаких уплотнительных профилей, указал размеры ниши. И высказал желание, что стекло должно быть или матовым, или тонированным, лучше серым, грей. Спецсмета была составлена, предварительная смета была составлена, и когда приехал наш мастер на замеры, то мы увидели, что эта ниша представляет собой, в общем-то, абсолютно двустандартная ситуация. Это ниша, в которой установлен бойлер и стиральная машина. Вот ограничение желания, абсолютно нормальное желание, это закрыть эту нишу, чтобы, но вместе с тем сохранить доступ и к бойлеру, и к стиральной машине. То есть сухое помещение. Значит, необходимая стеклянная дверь была вот с односторонним распахиванием. Ну, когда уже, в общем-то, задача была поставлена конкретно, мы видели условия монтажа, понятно, что влагостойкая фурнитура душевых кабин здесь изготовить можно. Но зачем влагостойкая фурнитура? Для чего? Фурнитура, которая самое тоненькое стекло, которое может крепить наши петли, это 6 мм. Здесь нужно сделать конструкцию более легче и функциональной. В изготовлении этой двери будут использованы фурнитура ведущего европейского производителя, это будет фурнитура Blue. Это фурнитура, специальная мебельная фурнитура высочайшего качества и прекрасных легкого монтажа и функциональности. Будут использованы петли с регулировкой, это высочайшего качества, имеют регулировку по 3 осям и очень легкие монтажи. Особенности я вам расскажу чуть позже. Стекло будет использовано 4 мм. Крепиться оно будет в рамочный необрамленный профиль. Профиль вот имеет, в общем-то, хозяин выбрал цвет хром, высечение профиля. Этот профиль позволяет закрепить стекло или зеркало 4 мм. Стекло может быть крашеным, зеркало тоже может иметь любой и оттенок, что представлено у нас на рынке. Понятно, что может быть нанесен рисунок. В общем, толщина 4 мм, который будет вклеен в этот профиль. Видимая часть будет составлять всего лишь 2 мм. И очень интересное будет открытие, и вот особенность петель, которые будут использованы при конструкции, при изготовлении, при монтаже этой кабины. Обязательно покажу вам после монтажа. То есть задача у нас сухое помещение, стеклянная дверь, и мы закрываем нишу, которую установит бойлер и стиральная машина. Дождитесь окончания монтажа. Итак, мебельный фасад установлен, завершен, сборка закончена. Вот то, что я имела в виду, когда говорила, что профиль у нас безрамочный. Вот этот же профиль, смотрите, пожалуйста, вот его сечение, то, которое, обращаю внимание вот на эту часть. И вот как он выглядит, потом поближе макросилкой покажем, как он выглядит на стекле. Стекло 4 мм, стекло крашеное обращаю внимание, не серенький цвет, ни в коем случае серенькие, они все вот они серенькие. То есть нами было предложено выбор цвета, вот там мы предложили 3 варианта, хозяин выбрал другой. У него цвет 70-38, то есть вот, пожалуйста, это цвет, который на стекле. Кроме того, вы же не понимаете, что на роллер-складке это образцы на бумаге. Здесь тоненькое стекло, здесь 4 мм. Если в вашем случае, не знаю, для других проектов используется стекло более толстое, то в любом случае даже на четверочке лучше и нужно использовать стекло экстра чистое диамант, потому что оно минимально искажает цвет. Чем толще стекло, тем будет искажение, изменение цвета другое, то есть больше усиливает, то есть может отличаться от того, что вы даже выбираете по раскладке. Итак, здесь четверка, крашеное стеклом, профиль вот этот равный, ручки нет, то есть это просто защелкать и пункт. Работает предельно просто, дверца вот у нас открывается, вот она. Значит, смотрите, для безопасности, мало ли, то есть вроде бы как все взрослые люди, но тем не менее, мало ли, на стекло, конечно же, наклеена безопасная пленка. В случае боя, вдруг мало ли как, то есть стекло останется висеть на этой безопасной пленочке. Это просто безопасность.
удобно петли. Что удобно? Удобно то, что ну, плоский, красивый, вот как бы дизайн, ручки нет, ничего выступающих нет, дверь удерживается в закрытом состоянии. И особенность этой фурнитуры, ну, если вдруг когда-либо придется, значит, вот или поменять стиральную машину, или там какой-то там бойлер снять, ну, всякое в жизни бывает, не нужно откручивать эти петли со стены, не просто здесь отщелкиваться, то есть крайне простой, легкий, удобный монтаж и демонтаж вот этого стеклянного фасада на стене. То есть, ну, я надеюсь, что такого не будет, но, опять же, таки зарекаться не нужно, вечного ничего нет, то есть доступ как бы к стиральной машине более вот соблюден. Фасадик вот буквально аккуратненько очень окаймлен, то есть вот этот профиль. Еще расскажу, вот у него клееное стекло, еще раз я показываю, как оно работает, как оно выглядит, то есть, и вот эта кромочка, в которой вклеено стекло. То есть вот у нас здесь буквально 2 мм вот на кромочку, то есть вот окаймлено стекло. Есть профиль, который больше выступает виден на стекле, но вот желание хозяина было вот просто вот минимум этих блестящих частей, то есть просто должно было быть такая вот стеклянный фасад. Сухое помещение, еще раз повторю, это фасад, который закрывает нишу, в которой установлен бойлер и стиральная машина. Помещение сухое, герметичность здесь не требуется. Надеюсь, информация была полезной. Отдельное спасибо хозяину за разрешение фото и видеосъемки. Спасибо за выбор. Смотрите нас, оставайтесь с нами. Всего вам доброго, до свидания.